Дрони атакували Росію. Аеропорти під Москвою паралізовані. У Білгородській області десятки вибухів. В тилу на Луганщині палає ворожа техніка. Українські штурмовики ліквідували російського командира, а на фронті майже дві сотні зіткнень за добу. Далі розповім про все детальніше. Ви на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Безпілотники знову вдарили по Росії. У Підмосков'ї десятки вибухів: Раменський, Жуковський, Ногінськ. Над усім регіоном працює протиповітряна оборона. Затримки в аеропортах Жуковський Внуково, Домодєдово та Шереметєво. Запроваджено авіаційний план Килим. Окупанти намагаються збити цілі. Водночас губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков знову скаржиться на удари дронів. Він підтвердив масовану атаку: понад 60 безпілотників і десятки ударів по окупантах. Натомість чиновник заявив про нібито постраждалих цивільних та Шкоджені будинки залітають українські дрони і в тил російським військам на окупованій Луганщині. Наш безпілотник бійців 63-ї окремої механізованої бригади збройних сил України наробив паніки в Кремінній. Він влучив у автотехніку росіян. На кадрах видно сильну пожежу. Наслідки ще уточнюються. Водночас інші українські воїни ліквідували ворожого командира. Біля Андріївки група Чорний лебідь лебідь» 221-го окремого штурмового полку вийшла на командний пункт 30-го мотострілкового полку армії Росії. Під час штурму всередині був командир батальйону, майор Андрій Ярцев. Його було ліквідовано, розповіли бійці. Тим часом солдати 413-го батальйону сил безпілотних систем знищили російські дрони, вантажівки та навіть. Радіолокаційну станцію Ястреб АВ. Це дійсно важливе ураження, адже одна така станція коштує 250 мільйонів доларів. Тепер ворог осліп і не бачитиме українські цілі. А тим часом з'явилися подробиці збиття російського Су-35. Ворожий винищувач збили ще 7 червня. Як виявилося, по ньому влучила система С-300. Це підтверджують самі ж російські військові пабліки. На фронті важко. За добу 186 бойових зіткнень. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, найгарячіші напрямки Покровський, Сумський, Новопавлівський. А мапа Deep State показує: Росіяни просунулися біля юнаківки у Сумській області. Також вони мали успіхи біля мирного на Покровському напрямку і просунулися в зорі під Торецьком. Тим не менше, Україна тримається і навіть ліквідує ворожу техніку штаби і командирів. Та чи вистачить сил не зламатися? Друзі, пишіть свої думки в коментарях та підписуйтеся на канал. Якщо говорити про нові виклики, які можуть стояти перед нами, от, зокрема військовий Єгор Фірсо, ви його знаєте, він повідомляє про те, що сфера діяльності російських півдронів значно серйозно розширилася за останній час, і він каже, що в сіру зону вже скоро потрапить вся Донецька область, а також у перспективі і передмістя. Києва він каже, що раніше вони мають на увазі військові думали, що сіра зона буде за 10-15 кілометрів від лінії фронту. Вони помилялися. Така зона буде 30-50 кілометрів, і у кінці цього року в оточенні в ПІВІ, вже буде. В Краматорську, Слав'янську, доброполі і вони вже залітають. І крім того, знову ж таки, він він каже про те, що під атаку а е, можуть потрапляти міста Донецької області, Запоріжжя, Ізюм, Херсон, Миколаїв, Суми, навіть Харків, а також передмістя Києва. Пане Григорович, чи можна говорити про те, що маємо наразі діяти на випередження тоді і яким чином? Ну дело в тому, що треба понімати, чому річ що таке сіра зона? допустим, хто хто каже, що підрозуміває під сірою зону. Серая зона это двойной контроль с двух сторон, там где не находится личный состав, но есть возможность прямого прямого удара чем-то артиллерии, допустим, там или FPV дронами с управлением. Опять же, FPV дроны, о которых говорят и вообще дроны как таковых. Есть две, два механизма на наведение на цель. Есть прямой телеметрический механизм. Это когда непосредственно оператор Через камеру э, дрона или ракеты, неважно, пошел. Ракета Х-59, которая сегодня, несколько ракет, которые были сегодня выпущены, это тоже, по большому счету, дроны. Летчик у себя в самолете, выпустив ракету, через камеру ракеты, направляет эту ракету. Это такой же дрон, только дальность уже сотни километров. И, в принципе, можно говорить о серой зоне. Как таковой телеметрия, так называют. Так вот, дроны, которые сейчас есть, телеметрии, основные FPV-дроны, дальность это 8-12 километров на линии, фронта. С оптоволокном до 20 километров, ну вот Мадьяр долетает до 42, ну, как-то вытягивал леску на 42 километра. Допустим, есть дроны с телеметрией, да тот же, тот же ланцет, в конце концов российский, вернее израильский хиру 400 еси, это их россияне ланцетами назвали, это израильская израильская разработка. Так вот ланцеты 40 километров рабочая дальность, телеметрия прямо прямое управление. Вот вам 40-километровая зона. А ракета я уже сказал, допустим х 59, у нее по телеметрии там до 300 километров, большому. А 69 еще дальше. То есть здесь сложно, так сказать, линейно опровергнуть или, допустим, подтвердить такого рода действия. Но реально серая зона, то есть та зона, если говорить о зоне между войсками, вот грубо между первым нашим постом и первым постом российским, вот эта зона, в которой будут, ну давайте так, бесчинствовать беспилотники, она может дойти где-то километров, ну до сорока, так это точно. Вот уже эта зона около 40 километров. Если будут еще дальше, то есть дальнее в большом количестве, тут же надо понимать, в большом количестве это должно быть, это должно быть сотни тысяч э, такого рода дронов для того, чтобы можно говорить о серой зоне как таковой, э, то и до 100 километров может эта зона дойти. Но эта зона имеется в виду между войсками, между первым нашим нашим нулем грубо и российским нулем. То есть вот, вот эта зона может по большому счету дойти. Чем она ограничена? она ограничена дальностью связи, прямой телекоммуникационным каналом. Вот она сейчас у FPV-дронов 8-12 километров. у дронов, которые, допустим, с серьезной системой ретрансляции, она может достигать 40, 50, 70 километров. Оперативные дроны, дроны оперативного уровня, по большому счету, могут, могут выполнять боевые задачи до 150 километров. Это прямой связь. Если ретрансляторы поднимать и усиливать сигнал, то и до 200 километров. Но этот дрон, там проблема большая. Он, когда начинает уходить за 100 километров, начинает падать на цель, то он уходит за радиогоризонт, так называемый. С ним связь уже пропадает. Ретрансляторы, которые вешают, ну, они 100 километров или 150 уже могут не добивать, просто, потому что генератор надо вешать на воздух. То есть есть вот эти моменты, связанные с техническими возможностями создания зоны. До Киева она точно не дойдет. Вот тут я могу вам посмотреть. Не дойдет однозначно. То есть уровень до сотни километров, но опять же это сотни километров между войсками, она может действительно дойти где-то там. Роман Григороча, в принципі, коли ми говоримо про створення буферних зон, Путін таке завдання відомо, так що став перед своїми військами. Гіркін критикує його за це рішення, називає його ідіотським, тому що вважає, що навіть якщо ці зони будуть створені на глибину 30 чи 50 кілометрів, війна все одно не зупиниться, а удари по тиловим регіонам Росії будуть продовжені. Що стоїть за цією заявою Гіркіна, на ваш погляд? Ну, констатурують факт, ну то що ми ще пані. Ну, что такое буферная зона? Ну, как-то уже uh -huh. по Кабаевой, да. Э, да. Давно Кабаева не, не было, у него ассоциации такого правила. Вот если уже реально, так вот, как Киса или там тот же, э, тот Мадяр, либо килл-зона, так называемая, либо серая зона, давайте ее так называть, серая зона, килл-зона между войсками, которая обеспечивается дальними средствами поражения, уже даже дальними, уже даже не ближними, а дальними, до сотни километров. И вот эта, вот эта зона, килл-зона, серая зона, она будет проходить в зависимости от возможности обороны того или другого участка. Она будет где-то проходить по линии границы от Беларуси до Оскола, Примерно так, там плюс-минус определенное, в определенное положение. А и вдоль линии фронта та же самая картина. То есть пока, по крайней мере, пока наша авиация полностью не станет на Крыму, Пока мы не начнем прорубать уже до Азовского побережья или, допустим, в Крым, и начнем прорубать ПВОшные проходы. Но ну, это своя тактика ведения боевых действий в Москве. Это уже другое. А вот по земле, вот по земле, давайте говорить не о буферной зоне, а реально говорить о килл-зоне, а еще лучше о серой зоне. Она уже есть, это понятие как таковое. Серая зона. Вот эта серая зона, она будет около 2000 километров по ширине или там по длине, как угодно, как на нее смотреть. Где-то, грубо, от Кенбургской косы и до Беларуси. Вот она где-то до 2000 километров будет вот такая, вот такая зона. А ширина ее будет ну, километров 100. Вот она в зависимости от наличия сил, средств, в зависимости от количества беспилотников, они будут меняться, их применение до разном амплуа они будут выступать. Там и прямое управление, и управление с помощью искусственного интеллекта, управление с помощью, допустим, машинного зрения. Опять же, все будет зависеть от двигателей, от батареи, потому что сколько... Почему ланцет не летит, допустим, на 60 или на 70 километров? Простой ланцет, а только на 40. До емкости батареи хватает. То есть здесь очень много таких технических моментов, которые будут завязаны. Поэтому в этом смысле Гиркин говорит, он просто констатирует факт, он и так лежит на поверхности. Конечно, не обеспечит серая зона, не обеспечит безопасности российских нефтеперерабатывающих заводов российским нефтеперерабатывающим заводам обеспечит, может обеспечить безопасность зеленый коронавирус в Киеве, который находится. Вот они обеспечивают. СБУ может обеспечить безопасность российским НПЗ. Или Главное управление разведки, которое закопало санкции Малюка Буданова на глубину уже где-то метров 100, наверное, чтобы уже никто их оттуда не откопал. Сарказм, конечно, но это специальный подкал, в конце концов. Для у них должно это совесть заиграть если им объяснили, что они в конце концов давали присягу народу Украины, а не зеленому Каганату начнет, начнет, когда совесть заиграет, наконец, то, то начнут они, вернее, продолжат уничтожение российских НПЦ. Потому Гиркин прав однозначно. Серая зона никак не закроет удары по глубинам закрыть удары у нас на нашу территорию. Если мы создадим баллистику и начнем разматывать Москву, как сейчас Иран разматывает Израиль. Вот, вот в таком случае, да, перестанут они. Сейчас Иран, вернее, Израиль меньше стал бить по Ирану. После того, как иранские баллистические ракеты каждые 3-4 часа, то по 10-20 ракет заходят то на Хайфу, то на еще куда-то. Я их, городов не знаю. То есть вопрос только такой, вариантов других нет. Ну а Гиркин, ну что Гиркин, он ну, кое-что кое, знает, у него есть некоторое военное образование.